Всем привет, я Даниил. Сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Что-то будем придумывать. Правда, будем на креативе. Не знаю, какие-то там. Ну, дома. Я не буду дома, конечно. Мне не хочется. Мы будем на нашем стандартном мире. Мы всегда мы играем на нем. Моя ловушечка, вот домик. Ладно, давайте. Так. Предлагаю построить... О, портал в рай вдруг сработает. Попробуем поджечь. Ну, может, невидимый. Раньше порталы я не могу взять. Что там, блин, редактирую. Вот это все, что вы смотрите, портал край. Это они редактируют или моды скачивают и говорят без модов, там пишут или еще что-то такое там. То есть это бред, это неправда все. Просто тупо все неправда. Не верьте в это, но это реально неправда. Последний раз пробуем. Ладно. Так, что же можно еще сделать? Попробуем какую-то ловушку сделать. Таблички возьмем. Я люблю ловушку сделать из табличек. Так. Ой, я придумал. Так, сядем. Так, так. Табличку. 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 Вот так вот. Я придумал, что мы будем делать. Ха! Так. Ну, короче. О, все, последнее. Это мы сейчас выдвижные двери будем делать. Нет. Покажу, как сделать каминчик. Автоматический. Правда, тушить его будет не очень каждый раз. Ставим. Раз выбрасыватель. Два выбрасывателя. Сюда. Вот так вот. Так.
Так. Вот он, наш каминчик. Так, далее сюда зажигалку. И сюда зажигалку. Так. И дело с редстоуном. Хоп, все. Каминчик сделан наш. Правда, придется тушить его. Как-то. В чем плюс в этом механизме? То, что сейчас нет этого. То, что давайте я заряжу обе. Сейчас. То, что смотрите. Сейчас. По факту она не должна гореть. Все. То есть минус этого механизма один. Сейчас расскажу. Пускай будет. Для красоты вот тут. Так. Сейчас зарядить надо. Так. То есть там минус того, что надо каждый раз перезаряжать и тушить. Хотя сейчас она остается, люди. Она остается, и все, не только тушить тут надо. Только надо приходится тушить. Ну и все. Кому понравилось видео, как сделать камин в Майнкрафте Pocket Edition, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.